вечно держатся долго. Когда он тупой идиот, а она заумная душная тёлка. Просто космос, какой ты тупой. Просто космос, какой я тупой. Да-да, ты дома? Смотря что ты хочешь. Пошла ты. Сам пошел. Пошли вместе. Пошли. Я, конечно, ничего не хочу сказать, но ты скажешь. Но я скажу. Че ты у окна застыл? Да вот думаю, прыгнуть или закрыть. Прыгай. Я закрою. Every day I'm shuffling. Мы в нашей маленькой спальне шепчем друг другу нежно. Время иллюзия, жизнь нереальна, смерть неизбежна. Оно воняет. Да ладно, попробую. Господи, какое дерьмище просто! Это опять он! Фу-фу-фу! Я же сказал не притаскивать сюда этот плод идиотизма и дегенерации! Ты чё, мент, кого попутал? Мы же это, благодетели. Нет тела, нет дела, с мёртвой точки сдвинули. Чей тогда калашников? Откинули. Я в лесу 3 ведра грибов собрал для тёщи. А вдруг они ядовитые? Что значит вдруг? Нам идут какие-то цветные пидовки. Они такие прикольные, блядь! Фиолетовый и зеленый. Ну, еще это, обычные цвета, черный, белый, блядь. Мой мир сгорает со всех сторон. Отчаяние всюду, как дурной сон. Да. Твой темный грех, мой страшный крах. Ты темно-серый, шел на герпоп. И нет измен, ты только лжешь каждый день. Монако, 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 заебался однако. Монако, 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 опухла шпага. Все, короче, со своими друзьями гуляют, блядь, или с девушками. А я с этим долбоебом. Ты такой, понял? Маятник, когда не мог всегда готов.